посчастливилось написать портрет митрополита Владимира. История написания этого портрета э, такова, что мне предложили сделать выставку в Валерии Печерской и предложили написать портрет митрополита. Сама бы, конечно, я не дерзнула на такое, потому что я считаю, что Владыка настолько высокий человек, что сложно было бы мне взяться за такую сложную работу. Но по благословению святых отцов я взялась за эту работу и Господь Бог сподобил, я написала хороший портрет. Этот портрет занял первое место в международном конкурсе живописи Артвик в прошлом году. Также он был опубликован в альбоме Священный образ Тавриды в тоже прошлом году. Мне очень хотелось еще при жизни подарить этот портрет Владыке Блаженнейшему, но, к сожалению, по стечению разных обстоятельств и по его болезни у нас не получалась личная встреча. Но я очень рада, что память об этом замечательном человеке, о добром и человеке, который отдал всю свою жизнь пасторскому служению, такому сложному, будет жить в веках, и мой портрет будет способствовать тому, чтобы память о нем была еще очень долго в наших сердцах.